Дайджест недвижимости. Новости недвижимости на волне 101.0. У микрофона Дарья Пузлиева. Кирпичные дома в Кирове скоро станут дефицитом. Уже сейчас их в городе становится все меньше и меньше. Большинство застройщиков в погоне за современными технологиями, новыми материалами и быстрыми сроками сдачи домов в условиях меняющегося законодательства по долевому участию часто забывают о качестве как на дрожжах растут и дома, возведенные по технологии каркасного, монолитного и панельного строительства. Стоимость же кирпичного жилья, как синонима чего-то постоянного и долговечного, растет и будет расти с годами. В кирпичных домах зимой тепло, а летом прохладно. Кроме того, не стоит забывать, что отопление кирпичного дома в год обходится дешевле, чем панельного той же площади. Перечислять достоинства кирпичных домов можно долго, но лучше в таком пожить. Компания «Уксовитек» возводит сразу три кирпичных дома в жилом комплексе «Богатырский». Он находится в районе улицы Ленина и Хлыновской. Два из трех домов будут сданы уже в ближайшее время. Стоимость квартир в них начинается от 1 миллиона рублей. При этом застройщик предоставляет гибкие условия по рассрочке до сдачи дома, а для сданных домов подойдет социальная программа ипотеки любого из банков. Покупая квартиру в одном из домов и жилого комплекса Богатырский, вы получаете развитую инфраструктуру района, парковку, детскую площадку и просторный безопасный внутренний двор. Демократичные цены, самые гибкие условия оплаты, беспроцентная рассрочка до сдачи дома, крепкие кирпичные дома, качественная отделка. Уксавитек помогает жить там, где вам хочется. Подробности по телефонам 205-701-205-565. Планировки квартир можно посмотреть на сайте mtw.uksawitek.ru. Дайджест недвижимости. На вторичном рынке Кирова в прошлом месяце квадратный метр в среднем обходился в 50 930 рублей. При этом самой дорогой квартирой, выставленной на продажу, стала трехкомнатная квартира площадью 120 квадратов. Ее продавали за 10 миллионов рублей. А самое бюджетное предложение – это квартира-студия в районе Дружбы. За нее просили 1 миллион. Дайджест недвижимости. Кировская региональная ипотечная корпорация порадует новогодними подарками. До конца года осталось всего два месяца. Это время считается сказочным, богатым на сюрпризы и радостные события. А вы бы хотели отпраздновать одновременно два праздника – покупку квартиры и Новый год, да еще и получить подарки. Тогда предложение от Кировской региональной ипотечной корпорации точно для вас. В офисе Крик можно купить квартиру по цене застройщика, оформить выгодную государственную ипотеку и воспользоваться социальными программами. А для создания праздничного настроения ипотечная корпорация дарит всем покупателям квартир большую елку с игрушками. Встречайте Новый год с новой квартирой и получайте подарки от ипотечной корпорации. Узнать подробную информацию можно по телефону 25 10 10 или на сайте ипотека43.рф. На этом все. В студии работала Дарья Тапузлиева. Дайджест недвижимости.